Теперь я понимаю эту поговорку. Женщина на корабле — это к несчастью. На душе покой, как же повезло ему с умницей женой. Умница красавица, правда с ебанцой. Заметьте, что не каждому повезло с такой. Утро начинается, я уже в огне. Муженек сияет, повезло же мне. Шуткой заражаю, делаю уют. Со мной любые будни радость принесут. Он меня так любит, как же